В общем, ребят, гудел мой аквафор, пытался найти информацию, в чем дело. На вопросах к официальному магазину отвечали: вызывайте специалиста, он продиагностирует, на это деньги. Кто-то писал: поменяйте все фильтры. Может быть, это специальная замануха аквафора поменять фильтр, но я поменял, давно не менял, все равно пришлось менять. Все равно после смены всех 4 фильтров он продолжал гудеть. Немножко воду солью, чайник наберу, закрываю, через пару минут он начинает гудеть. Приходилось снова немножко спускать воду немножко, и таким образом вроде переставал. Ну, это, в общем, очень нервировало. Название написано. В общем, нашел я видео, где мужик объяснил, каким образом убрать это гудение. Самая основная причина. Мы должны открыть вот эту крышку. Открывается просто, даже рукой можно, либо отверткой. Не то что открутить, а просто повернуть в определенном положении вот эти 3 болта пластиковых. И можно крышку поднять. Вот такой термоядерный реактор тут открывается нам. Проблема вот в этом блоке. Вот в этом. В общем, чтобы его снять, а нам надо снять, наверное, его все-таки, нужно открутить 2 вот этих шурупа. Откручиваем шурупы. И дальше надо отсоединить эти шланги. В общем-то, отсоединяются они достаточно просто. Принцип их крепления в том, что на них одеты вот такие скобки пластиковые. То есть, пока скобка отгибает вот эту пластиковую серую хреновину подальше, не может этот шланг вытащиться. Чтобы шланг вынуть, надо вот эту серую хрень придвинуть вплотную к этой пластиковой, в общем, к пластиковому отверстию. Что мы делаем? Просто рукой снимаем эту скобу, дальше вот эту сверху накладку прижимаем к белой пластиковой вот этой поверхности и дальше просто спокойно вытягиваем. Все эти 5 шлангов вытащились достаточно легко. Единственная сложность вот с этим толстым шлангом меня, в общем, посетила. В общем, пришлось очень сильно поднапрячься, чтобы прижать вот эту накладку к белому основанию. Очень сильно. И дальше уже, в принципе, он вышел нормально, этот шланг. Ну, то есть, вот проблема такая с ним. Вот. Видео парень сказал, что нужно почистить мембрану вот в этом месте. То есть, вот когда мы снимем вот эту штуку, надо, главное, запомнить, как все устроено, потому что там очень много мелких деталей. Ну, не надо бояться, надо просто, может быть, записать видео. Ну, у меня удалось собрать. Я сейчас, я только что вот как раз починил его, надеюсь, я починил, потому что до этого я сначала его снимал, дальше чистил вот эту штуку, ну, просто как-то промыл водой. И мне это не помогло. Я его собрал, включил, и он опять загудел. Что-то я расстроился. Потом в комментариях под видео люди говорили, что они полностью промывали эту штуку. Ну, я решил, думаю, открою я ее полностью, промою в лимонной кислоте. Ну, лимонная кислота не хотела заморачиваться. Взял просто вот такую штуковину. Здесь для чистки сантехники средства на основе, в общем, каких-то фруктовых там кислот. Удаляет известковый налет. Я, в общем, взял вот тарелочку, поставил туда детали, побрызгал и минут на 5 оставил их. И вроде сейчас нормально. Я сейчас чайник наполнил. Прошло уже минут 10 и ничего не гудит. Надеюсь, он не будет гудеть. Кстати, вот сейчас я все-таки воду
Только солью немножко для контрольного взвешивания, так сказать. Вот, солью, и пока видео записываю, вдруг загудит, и тогда я расстроюсь. Ну ладно. Вот, что нам надо сделать? Здесь такие крепления стоят. Крепления на самом деле открываются достаточно просто. Берем ножик. Вот эти крепления состоят из двух частей. И эти части не просто такие, как бы по полбублика. Там эти полбублика, они немножко вот так вот заходят с той и с другой стороны. Поэтому открыть-то откроем, но когда закрывать, может возникнуть сложность. Но сложность решается просто. Вначале мы одну сторону в паз заводим, а дальше уже проводим вот так вот и защелкиваем с другой стороны. То есть первую мы закрываем, потом вторую также ставим с этой стороны, обводим вот ее и опять закрепляем. И все нормально будет закрыто. В общем, что внутри у нас такое? Когда мы откроем, я не записал, конечно, внутренности, только сейчас решил записать. Там есть всякие там кружочки, там пластиковые, мы их вытаскиваем. И там есть такая пластиковая мембранка, такая пластиковая. И вот как раз ее надо подцепить там, ну, как-то ногтем аккуратненько, тоже промыть. И внутри вот с этой стороны, внутри, после вот этой пластиковой мембранки, есть еще там такая деталь пластиковая, хитрая, она утоплена внутрь. И слева и справа, ну там с одной и с другой стороны, есть такие пазы для того, чтобы подцепить ножом острым, с острым наконечником. И вот мы ее подцепляем аккуратненько, она достаточно, ну, нормально выходит, вытаскиваем ее, и там на ней есть резиночки. Ну, вроде как говорят, резинки надо менять, но на самом деле резинки в идеальном состоянии. Может, какой-то небольшой налет, там, коричневый, известковый на них. Вот. Даже он не то, что не окаменелый, просто какая-то грязь. В общем, все это дело максимально разбираем, лимонной кислотой брызгаем. И главное, ничего не потерять, мелкие детали. И дальше потом собираем в той же последовательности. Ну, например, часть деталей вот с этой стороны вы отделите, положите справа от себя там в одну миску, часть деталей положите в левую сторону. Потому что хотя вроде как, я даже не записывал, но вот обратите еще внимание, чтобы не перепутать вот эти провода. Вот этот черный, он идет в канализацию, я так понимаю, а вот этот желтый, он идет как раз в кран, с которого мы берем питьевую воду. Ну, а это, соответственно, вход. Ну, а тут не перепутайте. Так вот, я эту сторону собрал, нормально собрал. Потом эту собрал. Вроде как уверен был в том, что собрал правильно, но не соединяется нифига, не одеваются эти крепления. Я понял, что надо там одну штучку поменять местами, и все получилось. То есть мне кажется, что невозможно собрать это все, используя все детали, если поставить эти детали неправильно. То есть будет такая головоломка, если растеряетесь, ну, пытайтесь, все у вас получится. Вот, в общем, собираем, вставляем сюда. Ну, вот эта ерунда, она снизу, слева и справа, такие вот выходы у нее тоже вниз утоплены. И там такие две резиночки, две прокладки. Ну, тоже можно их промыть, снова одеть на них, вот на вот эти там штырьки. Вот. И дальше, соответственно, воткнуть ее, подсоединить шланги. Вначале я что-то посмотрел, думаю, нифига себе аппарат. Но по сути тут ничего страшного. В любом случае, если даже вы не соберете, если даже у вас ничего не получится, но вызовите мастера, он вот эту штуку, он не ковыряется, не будет чистить вам, мне кажется, когда приедет. Он просто возьмет старую штуку, выкинет и поставит вот эту новую. И скажет, что ну там прокладки износились, она в сборе продается. Ну, на самом деле ничего тут не надо менять, можно просто все промыть. Ну вот я сейчас слил воду вот при вас, и ничего не гудит, я очень рад, потому что тут целый месяц нервы поднимало это, вот это гудение. Только что поменял картридж, вот съездил, купил
Ну да, из озона, в общем, принес. Поставил, гудит. И вот сейчас все-таки решил, думаю, не надо мастера, сейчас все сам сделаю. Вот, в общем, гудение вот в этой области. Ну, надеюсь, все будет хорошо. Вот, ну удачи вам, счастливо, всех благ, пока.